очень давно жил человек без имени. Он скрывал свое имя. Он летал по свободному миру. Это было еще в эпоху Кейнрах. Также он сражался с монстрами. Их было немного. Не то что в нынешнее время. Также у него была сестра Лайла. Вместе с ней они бегали по этому миру, изучали его. Но позже странник гулял, отдыхал, прыгал по своим владениям, видел разные огни, не понимал, что это. Ведь он тогда еще был подростком. Вот он решил попробовать полететь. Но вдруг в его лайнере что-то случилось, и у него образовалась дырка, с чего он начал стремительно падать и ударился об воду. Было очень сильно, поэтому ему было тяжело плыть. Но он старался плыть. Он почти уже доплыл до острова. Почти. И вот совсем чуть остается. И вот он уже залезает, прыгает. Фух, он жив. Он решил, но вот он соскальзывает с камня и падает опять в воду. У него очень болит спинная нога. Он понимает, что, скорее всего, все кончено. Он пытается доплыть, но понимает, что не получится. С камня он опять соскользнет и понимает, что, скорее всего, он уже погиб. Но все равно пытается, вот дожимает, и он утонул. Очнулся странник уже на берегу, совсем один, он не понимал, что происходит. На него скочит опять этот слайм. Ему надоело со всеми этими слаймами сражаться в его жизни, но этот был какой-то слишком большой. Он использовал способность, которую даровала ему Лайла, хоть самой он не мог найти ее. Вот он увидел слайма, была в нем какая-то жижа, решил он ее подобрать. Видят дети, думают, дети, что они могут мне сказать, что с них взять? Вид, а вот и взрослый. Маг, он сказал ему. Привет, меня зовут Маг, я рыцарь Орды Харвниус. Чем могу быть полезен? Соник спросил, что ты здесь делаешь? Видите ребятишек? Они играют здесь одни, совсем без присмотра. Я беспокоюсь о них и об их безопасности. Странник сказал, странный человек. Кто теперь заботится о безопасности? Все же дети были свободны. Тогда он стал гулять. Мир совсем был неузнаваем. Видит, что за чудик? Он был белый. Случился взрыв. Он не понимал, что происходит, почему. Но он все равно пытался их одолеть. Опять взрыв. Он ударился. Странник очнулся на льду. Около него была какая-то зверушка, а тот все и пытался его убить. Он решил ему отомстить за тот удар по голове. Видит, какая-то штука, одна прочная, другая мягкая. Видит, какой-то суп без огня варится. Только он не понимал, что это суп. Ведь тогда еще не было таких вещей. Тогда он стал идти среди скал.
искать где-нибудь помощь. Гуляя, он увидел этот столб, это дерево, и это показалось ему очень знакомым. И это точно была его статуя семи архонтов. Он к ней подошел, поклонился. Он стал себя чувствовать намного лучше. Он поклонился ей и дал его сокровища, из-за чего статуя возвысилась. Эти сокровища были предметы из того мира, которые в него остались. Она стала намного красивее. Тогда странник пошел дальше путешествовать по этому миру. Появились какие-то странные цветы. Он не знал, что это цветы, но он решил немножко собрать. Ну и пошел дальше. Шел он по тропе и увидел какого-то человека. Он спросил. Он сказал: я занимаюсь разведкой местности. Чем могу вам помочь? Он сказал: ладно, береги себя, путешественник. Он подумал, откуда он знает, и вообще, откуда он решил, что я путешественник. Он не понимал, что это значит. Он бежал, осматривался, и вот видит впереди какие-то мельницы и очень красивые ворота. Он решил пойти туда, хоть с небольшим страхом. Вот он бежит по мосту и видит, голуби разлетаются. Он спросил Тимми. Тимми сразу наорал на него: что ты наделал? Ты распугал всех моих голубей. Странник сказал: пока. Я все маме расскажу. Тимми очень расстроился, что какой-то человек что-то сделал. То, что ему было обидно, то есть распугал голубей. И вот он заходит в этот город. Опять два таких мужчины. Он не понимал, что это дело. Он увидел такой же цветок, какой видел, прикоснулся, сразу на него сказал ему Флора: привет, эти цветы здесь исключительно для демонстрации. Если хотите купить, обращайтесь ко мне. Он не понимал, что такое купить. Видел каких-то кошек. Не понимал, что это. Видел разных людей. Спросил Сары: добро пожаловать в ресторан, хороший охотник. Чем могу быть полезна? Можно взять еду на вынос. Пожалуйста, вот меню. Он посмотрел в меню и увидел разные какие-то блюда. И увидел под ними какие-то циферки. Он подумал, что это штука, что это? Он сказал: можно мне яичницу по-тайвански? Сказали: ну, с вас 200 моры. Он поморщился и сказал: чего? И ушел. Он не понимал, что такое мора. Поэтому решил попробовать полазить здесь по каким-то стенам. Ну, и так бегал по лестницам, по стенам. Он использовал свою способность даже, что очень удивляло людей. Ведь он выглядел, будто обладал глазом Бога, хоть сам он и не знает, что это такое. То он нашел какую-то крепость, решил туда зайти. Зашел
туда, он увидел много опять таких людей. Он попробовал открыть одну дверь. Тут была какая-то красивая комната. Было много полок. Взял он разбитые лучи, лунный свет. Он не мог читать по этому языку, но решил взять эти книги. Может, с помощью них можно будет узнать, что такое мор. Например, опять их продавать по замору. Он хотел открыть эту дверь, но она была заперта. Он не знал, что там сидит малышка Кли. Сюда он открыл дверь. Увидел большую библиотеку, много книг. Он решил их тоже взять. Ему очень понравилось, как они выглядят. Он увидел еще дверь, она вела обратно. Тут было так много книг красивых. Он начал их брать. Там была «Ведьма и горничная», том 5. Традиции Хиличурлов, том 2. И много другого. И тогда пошел он продавать. Решил он, 200 мора, если стоит одна яичница, то эти книги, наверное, можно продавать по 1000. К сожалению, когда он вышел, на улице была ночь. Он решил куда-нибудь зайти поспать, но он не знал, куда. Здесь он увидел какого-то люка. Это отель Гёте, целиком зарезервирован для делегации Фатуэ. Посторонним вход запрещен. Он не понял, что такое, и сказал пока. Катись отсюда, хватит приставать ко мне. Он не понимал, что это за человек и что у него с лицом. Он решил переночевать за этим отелем. Проснувшись, он сразу отправился там, где он будет много людей, где он увидит их. Видел он 2 человека. Думал, 2 это, наверное, мало для такого города. Видит, вот она площадь, сколько людей. Встал он около клумбы и стал продавать. Счастливо! Только он вышел, он сразу же смог Мараджоре и Норме продать книгу. Была уже ночь. А странник уже продал почти все книги. Осталась только одна книга. Он решил, ладно. Зато у меня теперь есть такая штука под названием мора. Продавал он их по 1000 мора за штуку. Он стал смотреть. Подошел к Мараджоре, который уже продавал. Он хотел изучить. Сразу же сказали, что мы не торгуемся и не возвращаем деньги. Он подумал, что здесь, значит, не за обычные деньги. А он уже, как понял, мора это у них что типа денег. А денег это то, что они покупают себе разные вещи. Да, он решил все-таки подойти к Саре. Она сказала, это опять вы? Он сказал, можно взять еду на вынос. А потом он сказал, хотя можно вас спросить, расскажите мне о Манштаде. Она сказала, ты выглядишь как путешественник. Манштадт – отличное место для путешественников. Мягкий климат, чистая вода позволяет выращивать
яблоки в Манштате. Лучшие яблоки. Ты можешь попробовать манштатские яблоки в нашем фирменном салате. Он подумал, она думает тоже, что я путешественник. Тогда он сказал, тогда можно взять еду на вынос. И решил попробовать какую-нибудь еду. Салата что-то не было никакого. Решил он заказать яичницу. Ну, раз 200, 200, наверное, больше 1000 или меньше. Он решил попробовать 2 заказать. Мы сказали 400 мора. Он дал 1000. Она ему дала 600 мора обратно. Тогда он себе купил еду. Наконец-то, после нескольких дней он может поесть. Он присел около стены и решил поесть. Ох, он никогда так вкусно не ел. Он иначе гулять. Видел много людей, хоть сейчас был и вечер. Он решил подойти сюда. Он видел какую-то странную вещь. Он посмотрел на эту дверь. Было похоже на какую-то печать. Но печати же ставят на бумагу, что, конечно, он не знал. И даже не знал, что такое печать. Он подумал, что это какая-то магия. Хоть так это и было. Тогда он решил уже уйти из этого Манштата и отправиться в далекое путешествие. Полтора дня спустя путешественник, гуляя, очень голодным, потому что питался только сырым мясом, с очень слабым, он добрался до красивого города Лиуэ. Он решил смотреть, что же тут. Он видел совсем другие пейзажи. Он видел какого-то другого человека с оружием. Он видел рыцаря Орда Харниус, хоть и не знал, кто такой Орда Харниус с мечами. Тут были какие-то милиты. Он подумал, видимо, они отвечают за безопасность детей. Он видел, что взрослые были примерно небольшими. Ну, ростом с него. Хоть обычно они были и выше него. Он увидел, что это за торговец. Он решил купить у него что-то. Спросил, что у него есть. Он сказал, только по 2000 мора. Он решил, не, это одна книга моя. Лучше на еду потрачу. Последний раз он ел только по дороге на постоянном дворе Ваншу. Когда он гулял, видел разных людей, видел разных торговцев, видел разные постройки. Он убил голубя, взял сырого мяса, которого хотел потом как-нибудь есть. Он увидел бабушку, которая стояла за чем-то. Видимо, тоже продавала. Было очень много людей. Вот он подошел к Дуншану. Добро пожаловать в магазин «Вторая жизнь». Что тебе хотелось бы прости? Он сказал, я хотел бы купить что-нибудь. Я рад, что нравится. Он посмотрел
решил купить какую-то красную ягоду. Он сказал, можно мне вот это? Он сказал, хорошо, сколько тебе нужно? Он сказал, а сколько стоит одна штука? 120 мур. Он решил купить. Можно мне 5 штук? Он сказал, на, держи. Он думал, что это что-то вкусненькое. Он стал идти веселиться, потому что, все-таки он добрался до куда-то. Он видел каких-то странных животных. Думал даже как-то поймать какого-нибудь. Он нашел какую-то сетку. Решил поймать. Не получилось. Сбежала. Видел он очень много, пока шел. Но решил все-таки покидать Лёя. Все-таки еды он взял. Может, дойдет и до другого города, подумал. Но это будет уже в другой части. С вами был фильм «Странник». Продолжение следует.